босс минус 16, я за 2 секунды его буквально прошел. Нет? Маленькое расстояние, когда надо быстро. лазерник. А я думаю, типа апокалипсис там. Ну, проходит, это ура! Это нормально, следующий раунд. Какая скорость, слушай. Я даже никого качать не буду, мне, в принципе, не хватит. 12 точно.
Надо будет давайте я сначала максимально качаю. Нет, 5000 хотя бы до 5000, если накопить сразу до 10 уровня прокачиваю. Ну ладно, все равно. Быстренько.